9 января 2026 года. Метель метелица метет. Красота-то какая! Ляпота! Суперская погода. Мне она нравится. Ах, снег, снежок, белая метелица, говорит, что любит, а мне не верится. Опа! Эх, раз, еще раз, еще много-много раз. Опа! Белый снег пушистый в воздухе кружится, и на землю тихо падает, ложится. И под утро снегом поле забелело, точно пеленою все его одело. Темный лес, что шапкой принакрылся чудной, и заснул под нею крепко, непробудно. Стали дни короче, солнце светит мало. Вот пришли морозцы, и зима настала. Ура, товарищи! С новогодними вас праздниками всех! Спасибо тебе, снег, метель, молодцы, все хорошо. Мой квартал 95-й, где я живу, красивые дома, все здорово, все красиво. Пока-пока!